Всім привіт, друзі! Ви дивитеся канал Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївани. Сьогодні на зв'язку з нами астролог Влад Рос Влада, Я вас вітаю і одразу хочу почати з запитання до вас, тому що наприкінці серпня, на початку вересня, Україна, начебто, може провести масштабну операцію, і навіть перекрити сухопутний коридор до Криму та завдати удару F-16 по кримському мосту. Це я цитувала друзі, тому що саме. Ось такими словами пропагандисти з Першого каналу м -м, нам намагаються щось розказати про атаку. Що скажете ви, владе? А ось наприкінці серпня, на початку вересня, чого нам чекати? Яких спеціальних операцій і з якого боку? Ну, в сроках вони Ашиблюсь, можна навіть куди там буде піднести всю цю, цю операцію чуть-чуть напазні, да? особливо коли почнеться у нас. солнечные и лунные затмения. Они, кто не знает, будут происходить у нас во второй половине сентября, в начале октября. И именно там огромное большое преимущество на солнечном и на лунном затмении у нас будет супер классно. Но они уже начинают распираться, опасаются, что конец августа может быть для них очень сложным. Но вообще всегда август для Российской Федерации самый ужасающий месяц. Развал Советского Союза начал в августе 1991 года, дефолт в Российской Федерации был в августе 1998 года, рухнула МММ за несколько лет до этого, тоже в августе месяце. То есть август всегда для них самый опасный, что бы там ни говорили, но это геймчейш происходит, и я могу вам только одно сказать, что если раньше я не говорил утвердительно... В 2025 году, что я просто говорю что война, скорее всего, закончится, да, и такое классное расположение звезд будет там и планет. А, но сейчас я могу утвердительно говорить, что в 2025 году война закончится победой Украины. Вот все поменялось, шахматная доска перевернута. Сейчас даже не важно, кто выиграет в Америке президентские выборы, то ли демократы, то ли республиканцы, все будут помогать Украине и все будут точно давать нам оружие столько, сколько необходимо, потому что если ты идешь в атаку, если ты сегодня выигрываешь, то тебя и закидывают оружием, закидывают лендлизом и тот кредит на пол триллиона долларов США который нам обещал мать Помпео, может вообще неожиданным образом преобразоваться как от демократов, так и от республиканцев. И они уже закон такой создают сейчас в Конгрессе, чтобы двухпартийная поддержка Украины на ближайшие годы, ну и план по значит, победе Украины. Вот буквально вчера два сенатора приехали к Зеленскому, в Киеве встретились, и фактически все фактически решено двух все изменилось, это контрнаступление, значит, в Курскую область фактически сделало фурор до такой степени, что все будет неожиданно. Ну а если московский режим захочет бить по центрам принятия решений по Киеву, сейчас они размышляют, делают паузу, но они уже сейчас хотят уничтожить Хрещатик, Верховную Раду, значит, Банковую, то незамедлительный будет ответ нашими Нептунами по их Кремлю, значит, по Новогорева, а также у них есть этот самый как Валдай. Вот Валдай, Новогорева, все это туда может лететь. Ну а Крым будет полностью обесточен в том смысле, что не въехать в Крым будет невозможно, не выехать. Поэтому, недорогие россияне, или там эти, кто-то находится в Крыму на пляжном сезоне, быстрее текайте, быстрее, потому что не сможете выехать. Будет уничтожен и Крымский мост, будет уничтожена и новая железная дорога из Ростова через, как они говорят, новые земли значит, в Крым, через Мариуполь. Все это будет ликвидировано. Ну и геймчейн проигрался, игра перевернута. Ну и самое главное, дорогие друзья, мы неделю назад, еще до операции значит, в Курске, узнали, что сливается Дэн, э, Джейк Салливан. Uh -huh. Ну, слив Иван, понимаете, в чем дело. Uh -huh. Ну, а когда курица отрубили голову, и всем ясно, что он управляет национальной безопасностью США, только до 20 января, и ничего он не может решать, uh -huh. ну, поэтому Зеленский показал свои стальные яйца и свесил свой прибор, с большим <laughs> таким важным, <laughs> да, я бы так сказал, ему вот теперь вообще плевать на всех, на Путина или чувака на него похожего. Кстати, дорогие друзья, вы заметили, как меняется все время двойник Путина и все время ему там нашептывают в ухо, а даже когда он сидит рядом со своими там этими шайгу, вроде бы он должен толкать речь, а ему все еще в наушник там что-то нашептывают. Это очень интересная ситуация, даже слышно было, как звучит у него в ухе что-то, где он должен говорить о чем-то со своими генералами. Поэтому непонятно, он делает им ЦУ, там, этому Белоусову, Шайгу, который рядом с ним сидит, там, этому Колокольцеву, то, что министр МВД, или этому самому, значит, Бортникову, в общем, ему говорят в ухо очень странно, а он разговаривает уже со всеми остальными. Как не двойник, да, да. Вот такие схемы. Угу. И через игра перевернулась, и теперь совершенно все по-другому. Украина точно начинает побеждать. Но я еще уверен, что это не только Курской областью может закончиться, но еще и Белгородская. Красиво, красиво, хай так і буде. Будемо сподіватися і бажати удачі нашим збройним силам України. Вони роблять неймовірну справу. Тому друзі, як завжди, закликаю вас донатити на перемогу на знайомих військових, на їхні збори, машини, зброю і все, що їм потрібно, це залежить, і наша перемога залежить від кожного з нас. Так ми ви... поставати ну, свою сальму. Силочка описанням нашого відео заказуйте на тайні карти, кадовий соляри. У как говорять лучшего астролога современности влада Роса по вайперу, по васапу всегда с вами могу связаться очень легко мне сделать заказ именно по этим инструментам Так, ссылки будуть в описі до відео, друзі. Долучайтеся. От ви Влада сказали про те, що якщо Росія захоче вдарити там по умовних центрах прийняття рішень, то буде відповідь. Все ж таки, що зараз готується в Кремлі за Курськ нам і чи чекати на najbliższем часом масштабного обстрела столицы Украины, например. Ну, а я могу сказать, вот я как вижу по звездам, и даже был такой харарный вопрос, я часто своим клиентам, которые кстати, по всему миру живут, там в Канаде, в США, в Австралии, в Америке, в Европе, в Испании, в Германии, в Англии, все у меня заказывают все и про бизнес гороскопа. И вот я так посмотрел по харару, что они хотят прежде всего бить по атомным станциям Украины, просто полностью уничтожить всю энергетику Украины. Поэтому сейчас самые опасные моменты это Южноукраинская С, это Ровенская АЭС, это Хмельницкая С. То есть масса ракет может лететь, лететь туда и, конечно же, по Киеву. Они хотят просто уничтожить Киев сейчас, чтобы в страх, в ужас, чтобы этот город... А также будут очень массированные удары и по югу Украины. Это Одесса. И самый Армагеддонец может быть на жестком квадрате Юпитера и Сатурна, который у нас апофеоз 18 и 19 августа, где у нас будет голубая луна, суперлуния. Первая суперлуния – громадная луна на небе. Да, ну и эйфория этого всего, конечно, может преподать именно, когда будет жесткий квадрат Юпитера и Сатурна, самых больших планет на небе. Но уже тенденция, что у нас 13 августа они могут начинать массированно бомбить Украину вплоть до Дня независимости примерно до 23 числа, вот этот Орбис 10 дней, когда нас могут бомбить, штормить, уничтожать, лететь все, все по нам, может все, что негодное для них, или годное, да, ну, главное, что оно не все будет достигать цели, но действительно опасный момент. Поэтому слушаем повитренную тревогу и быстро дислоцируемся на то, где место, где будет безопасно. Абсолютно підтримую вас у цьому. Друзі, не нехтуйте своєю безпекою. Це перш за все. А ви зговорили про енергетичну систему України. Власне, навіть без обстрілів ми днями спостерігали, як палала Запорізька АЕС. А яка там зараз ситуація і чи є у нас загроза ядерного вибуху? Ну та придупреждення була со сторони Орка. Вони показали, що дійсно чого вони потом потім діляти, як можуть то мстити та по... Всякие атомным станциям. Но вот меня спрашивают люди, клиенты, да, живущие в Запорожье, опасно ли там оставаться или нет. На данный момент я не вижу опасности для Запорожской АЭС. А если там и будут что-то случаться, какие-то утечки, это не раньше 2 октября. Это будет солнечное затмение в этот день. Ну, где-то в конец сентября, начало октября, там действительно что-то ну, могут быть негативные ситуации. На данный момент там все да, все спокойно. Они показали на испуг, показали, что э, ни в коем случае не трогайте Курчатовскую АЭС. И наши резко... Остановились как вкопанные, когда оставалось буквально 8 километров в Курской области доки до этой Курчатовской АЭС. И наши развернулись и пошли назад. То есть, как бы такое предупреждение: если вы попытаетесь взять Курскую АЭС, то мы взорвем типа Запорожскую. Ну как бы ну, для них законы не, не писаны даже природой. Даже если ветры по после взрыва запорожской АЭС как бы подуют в направлении Российской Федерации, и вообще это по-моему параллельно. Главное, чтобы бункер не пострадал, который находится у них на Валдае. Но, ну, ну, да, дорогие собственно. друзья, у нашей все ракеты теперь настроены на Валдае, и они, если что, если вдруг там по Банковой куда-нибудь полетят ракеты, по Хрещатику, в не они будут Цікаво, звісно, хочеться, щоб той Валдай просто зник, і Путін з ним так само проте буде те, що буде стосовно ситуації в Курській області. Ми бачимо наскільки вона ошелешила, і мабуть, кремль і росіянців поговорюють, що і наші європейські та американські. Партнери були трохи в шокі від в шоці від того всього, що відбувалося. Більше того, є наприклад заява представника Білого Дому Джона Кірбі про те, що якщо Путіна дуже сильно непокоїть ситуація нинішня в Курській області, то він може просто припину припинити війну проти України. Чи є шанс взагалі, що ось через подібні обставини, подібну спецоперацію, яка йде в Курській області, дійсно війна може закінчитися швидше. И это решение будет принято у Кремля. Ну там буде решение такое принято, что надо свергать это уже уродище, которое там находится, всех бортников, всех патрушей этого значит, серого кардинала Сергея Королева, которого никто не видел, мол, и реально управляет ФСБ. А вы же понимаете, дорогие друзья, кто в России управляет ФСБ, тот фактически есть главный правитель этой страны. Да, верховный правитель Сергей Королев, кто еще до сих пор не знает. Вы даже не видели его никогда по телеку. Вот такой там и царь кгп фсб он всем заправляет да. а какие-то бортники вы бы приходят навстреу какие-то там колокольцевые там какой-то двойник путина которому в ухо прям по рации говорит что, ну, в ухо прям, что ему надо говорить потом вдруг он читает блокнот который свежий написанный чужой рукой там даже видно что это не рука путина да ну и понимаете когда был настоящий путин там Текст, тексты были вот такими большими буквами, у него было плохое зрение. Тут как бы более-менее нормальный текст, видимо, двойник лучше видит. Вот. Поэтому, конечно же, война теперь точно сворачивается, она теперь не будет длительной. Я даю срок всего лишь в следующий март месяц, и в марте следующего года начнет переворот быть в Российской Федерации потому что экономика начнет полностью показывать, что она несостоятельно будет рушиться. Обвал рубля до конца этого года 120 за доллар, а в середине следующего года 200 за доллар, потом пустые полки, наконец-таки холодильник полностью победит телевизор, ну а всех Скобеевых, а там Соловьевых будут вешать прямо на первой пальме, понимаете? Ну, деревья, да, Это там в Российской Федерации сосны и березки, вот на них и будут вешать, собственно говоря. И... Короче, нам главное выдержать, не капитулировать, а как у нас оказалось, Зеленский имеет все-таки страны и яйца. И самое главное, почему нам удалось так неожиданно войти в Курскую область, потому что никто не знал в Америке, что мы туда входим. Потому что все сливалось от Джейка Салливана через Бернса в Москву, дорогие друзья. Кто еще не знает, тот Джейк Салливан и Бернс сидят на московской зарплате. Они стали уже миллиардерами на своих постах. И все, что не делалось, все сливалось от Кремля. Поэтому единственный шанс было войти в Курскую область. И чтобы об этом никто не узнал, это не сказать нашим, хотел сказать, кураторам из США. Вот, ну, вот так надо обманывать иногда тех людей, которые нам направляют деньги. И что делает, смотрите, значит, Джо Байден? Вместо помощи еженедельно 250 миллионов, он нам присылает 125 миллионов, в два раза понизил финансовую помощь. Вот так, вот с кем мы работаем, с Джейком Салливаном и с Джо Байденом. Понимаете, кто бы сейчас ни был новая власть вот в Америке, даже, я, даже худшее, что можно представить, придет Дональд Трамп к власти. Но хуже, чем Джейк Салливан и Байден не было. Понимаете? Вот мы, вот, это уходящая натура. Байден, Джейк Салливан, Бернс, все, они ушли. Четко и конкретно сказано, что 20 января для них это последний шанс, когда они критерии, до чего они могут править Америкой и действовать так или иначе против Украины. Понимаете, вместо ну, 250 должны были прислать миллионов долларов, прислали 125. Ну слушайте, ну, какой-то кошмар просто. Це правда, це правда. Насправді є побоювання зараз про нашу сумщину, тому що саме сумщина межує з Курською областю. не втішна ситуація там наразі, тому що росіянці продовжують обстрілювати сумщину. Якою ситуація буде саме в цьому українському регіоні до кінця серпня? Ну вони будуть намагатися там з бібами, там загружати авіацію. Але... Все ближе, ближе к фронту будут подходить и F-16. Ну и сейчас да, дано добро, что э, иностранные пенсионеры, которые обучены летать на F-16, могут, могут занять место в самолетах. И это уже не будет считаться, что это какая-то эскалация конфликта. То есть примерно 80 самолетов может быть до конца года F-16 занято иностранными пилотами, которые будут по контракту работать э, с, э, в Украине. Никого это будет все, все приграничие, в том числе и Сумщина, будет отбиваться. Но вот я сейчас вижу хороший прогноз для Сумщины. Ничего плохого не будет, враг в Сумщину не войдет. Могу сказать даже больше. Мы увидим врага из Харьковской области окончательно и бесповоротно в ближайший месяц. Хочется сказать лишь аминь. Правда, больше да, комментировать да. не буду. Це. А, слухайте, у нас же є ще одні скажені сусіди. Це білоруси, і от пан Лукашенко не так давно заявляв, що ми перетнули повітряний простір, і навіть Лукашенко залякував нас наступом. Є щоправда, одне, але адже в цьому році в Білорусі будуть вибори в президенти. Так от чи залишиться вусатий на своєму місці? Бо минулого разу ми всі пам'ятаємо, як складно. далася ему ця посада. А я думал, что выборы будут в августе 2025 года. Ну, может, что-то изменилось? Так, давайте я проверю, добро? У в пять лет избирается президента, а пока только четыре года. Абсолютно точно. Выборы в Беларусь. В 25-м роте, абсолютно точно. Да, потому что я помню, что у меня были клиенты из Беларуси, вот они возмущались, противостояли. Кстати, заказывали у меня натальные карты, годовые соляры. Вы можете тоже это сделать, uh -huh. дорогие друзья, под описанием этого видео. Так вот, их даже изгнали из Беларуси, они там не могут теперь ехать, потому что их посадят в тюрьму. Понимаете, в чем дело? Ну и всем понятно стало, что это последний срок Лукашенко, он делает отходной вариант. Есть заключенный пакт Молотова-Риббентропа с Украиной. Мы лучшие союзники, намного лучше на данный момент, чем даже Беларусь Российской Федерации, Он хочет отвязаться от России. Он все делает для того, чтобы через Белоруссию ничего, никакая армия теперь не прошла. Поэтому буквально месяц назад он сделал так, что белорусские войска отошли от границы. Тем самым мы смогли пойти спокойно на Курск. Это была такая договоренность тайная с ним. Сейчас, типа, он подводит войска границы Украины, но мы точно знаем, что он не нападет, понимаете, дорогие друзья, потому что заключен еще и пакт у него сейчас с Западом, где все деньги на офшорах, там на каких-то счетах у него остаются, он все передает своим сыновьям, особенно Кулинки мать, которая находится в Пекине. Ну и постепенный отход от власти. Он уже сам не скрывает, что он не пойдет на президентские выборы в следующем году. А что он старый, ему 70 лет, 3, с 1 августа вот, исполняется. Я смотрю, что в гороскопе в доме могилы и смерти у него плохие планеты. Поэтому пережить этот год ему будет крайне сложно. Вообще, может, он и умрет. Понимаете, бывает вот такая вот ситуация, схватит сердце, очередной инфаркт, мы знаем, там у него были инсульты, инфаркты, что пережить этот год ему будет крайне сложно, и фактически, ну, все, его песенка спета, можно так сказать. Короче, дорогие друзья, в любом случае, мы точно должны понять, это последний год нахождения, значит, у власти Лукашенко, а возможно вообще последний его годовой соляр в его жизни. Отакої. От а, власне, хто може зайняти місце президента Білорусі наступного року? Це знову буде хтось з родини Лукашенка, той самий Колінька, про якого ви згадували. Чи все ж таки влада в Білорусі трошечки почиститься? А ну це буде на, то із Москви буде направлення поки Білорусь контролюється Москвою. Ну, буквально, як там пройде очередна революція, да і. все-таки на этот раз народ Беларуси захватит власть после того, как будет уничтожена армия Российской Федерации, поменяется у них режим, то белорусы войдут в Евросоюз вместе с Украиной, скорее всего, их тоже туда примут, они поменяют власть, возможно... Может, не Тихановская, но кто-то другой возглавит их. Но на данный момент решается, кто из Москвы, кто заменит Лукашенко. И даже есть несколько кандидатур. Не буду говорить, какая конкретно больше всего, но на данный момент из Москвы решают. Но все же может поменяться. Я же вам говорю, что с марта месяца реально все изменится. И там будет тоже череда солнечных, лунных затмений. Пойдет режим Путина, пойдет режим Лукашенко. И все будет по-другому. Могу вам сказать даже больше. Будет специальная операция еще и в Молдавии этой осенью, где будет зачищено Приднестровье. Ого, ого, оце так анонси від вас, влада <смір> непогано, скажу чесно. От ви казали, до речі, про перевороти і про те, що ситуація може повністю змінитися. Власне, зараз настрої в Кремлі вони ось так само. Праціварячіве, як кажуть росіяни, вони діляться там на підгрупки і готують змову. Чи все ж таки, от саме ось ця малесенька верхівка має якусь єдність і так само хоче тиснути на Україну і гнітити і український, і російський народи? Ну ані всі вже задолбались цим ФСБ КГБ, ані взагалі хотят хочуть... Хотя чтобы война закончилась, об этом уже Дерибаско выступил. Уже все откровенно хотят закончить всю эту войну. Никому она не надо, никакие территории. Другие тут еще теряется Курская территория, я вам скажу больше, они щедроскую потеряют. В полном будет как-то ступоре сейчас Крым. Высадка десантников наших будет в Крым, дорогие друзья части на северную и южную часть планируется то есть мы разрежем знаете как ножом по маслу это и, и как и будет разделена вся группировка там собственно говоря значит в крыму российская ну по крайней мере так планируется то есть всем будет уже не до войны и конечно будет постепенно возникать подковерные будут переговоры группировок друг для друга там бульдоги будут уже кон конкретно грыса они уже начинают грызть, садят значит больших военачальников вот ФСБ, КГБ везде всех в общем-то <косе> просеивает. Ну и в ближайшее время, конечно же, будут очень громкие посадки в тюрьму, вплоть до того, что могут даже и Шойгу посадить, да. А -а -а. Да, это будет что-то нечто громкое. Ну, короче, все идет к тому, что в марте, а всегда в марте случается, если в августе случается самый худший месяц для Российской Федерации, особенно в финансовом плане, какие-то черные лебеди в них прилетают. А кто не знает, по древнеарийскому календарю это год черного лебедя. И он заканчивается в марте следующего года. Поэтому я жду в год черного лебедя в марте месяце. Всегда у них в марте какой-то Сталин умирает. Либо в марте у них происходит февральская революция по-новому стилю. Она произошла в марте. Поэтому ждем следующего марта свержения путинского режима. Чувака, похожего на Путина. И всех этих ФСБ, КГБ и же с ними. Вот. И, конечно же, после этого война очень быстро закончится. А мой такой лагерный прогноз, что все-таки май... 5.05.2025 или 25.05.2025, когда Сатурн, планета заморозки конфликта, войдет в знак войны в Овен, и все-таки война заморозится в мае месяце. Иначе, если она не заморозится в мае месяце, то в любом случае мы добьем соперника и победим в конце 2025 года. Но я теперь откровенно могу вам сказать, дорогие друзья, что, что изменилось на этой неделе. И когда мы вошли на ретроградную Меркурию именно пятого, в ночь с 5 на 6 число, значит, на территорию Курской области, то есть изменилась сама ситуация. Теперь можно откровенно и четко сказать, нам теперь будет оказана из Америки та необходимая помощь, которая только необходимо нам, и теперь стало ясно, что именно в 2025 году Украина победит в этой войне. Ну, що ж, тепер, власне, до весни 2025 року залишається не так багато. Нам з вами після слів влада буде приємніше чекати цю весну. Власне, вас закликаю завжди не зупинятися, донатити на перемогу, берегти себе і робити все можливе для того, щоб Україна була вільною, незалежною та прекрасною державою. Влада, Я вам щиро вдячна за цю розмову. Дякую вам. Немножко добавлю, що добавить прекрасно. Самый крупный звездопад 2020 -го, да, 2024 года Персиидов uh -huh. перед Суперлунием, понимаете. Смотрите на небо, загадывайте желания, и все ваши желания сбудутся. Потому что звезды, звезды еще никогда никого не подводили, не обманывали. Особенно смотрите на северо-восток, рано утром, да, созвездие Персия, и невооруженным глазом можно видеть этот звездопад счастья и удачи. Загадывайте желания. Так, а глаз... Так, так в українців одне бажання на всіх, тому воно буде в мільйони разів сильніше. Дякую вам за нагадування. Це влада. Друзі, від вас ми дуже сильно чекаємо вподобай, Коментарів під цим випуском. Можете писати, не соромитися свої запитання. Будемо їх обговорювати в наступних програмах. А ще підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі. Так само на канал та соцмережі Влада. Всі. Посилання будуть в описі до цього відео. Тисніть на дзвіночок, якщо досі цього не зробили, аби не пропустити свіжі випуски. Ну і, звісно, донайте, донайте і ще раз донатьте. До побачення!